отсюда мне пришлось спуститься. Как видите, жив, здоров. О, ребята, сейчас придется не сладко. Жив, здоров. Спаси Христос. Difficult a little bit. Правда, от болотной жижи прихватил. Ну, в общем, не важно. Мусор, конечно. Да, вот примерно так я это и делал. Ну, девушка так, наверное, не сможет. Не будем издеваться, не будем снимать видео. Снял, молодец. Настоящий полковник. пойдем, пожалуй. Ага, и вот район, о котором я вам говорил, район раскопок. Его можно обойти, как видите, с двух сторон. Вот здесь ходят люди, с той стороны ходят люди. А по центру прохода нет. Ну, вот такая пешая экскурсия. Вполне недурственная, длиной 2 часа. При желании можно и быстрее. Если без камеры, при желании можно и дольше. Если вдумчиво и читать. Why don't fly with the с Эту песню изначально исполняла группа Омега? Плагиаторы спят спокойно. Муза девушка, она редко признавалась, кто был первым. Решетка. Небо -клеточку, друзья, Бля, чуть не выронил. Твою. Ну вот, древний город был здесь. Как это снимать, я, честно говоря, представляю, достаточно слабо. Вот так что ли. Видимо, да. Снимать-то пока особо и нечего. Там внутри какая-то дорожка, знаешь, туда можно зайти. Но людей не вижу. Значит, возможно, это дорожка для сотрудников. О, детский автобусик. Трамвайчик, пардон, боже, что это может много говорю сам с собой, это дурной признак. Может вот так держать камеру? Даже достаточно неплохо. Может вообще это? Нет, так не очень удобно. Так вообще неудобно. Надо вот так держать. О! Новое средство было изобретено. Правда, так я ни черта не вижу, что снимаю. зато гораздо проще. Не эстетичненько О, вот дорога, которая ведет От площади Монастыраки К Не аммония, как же называется Эта станция Керамико, вот, станция называется Керамико На которой находится Куча клубов Там раньше были заводы, а теперь Заводы не выгодны, теперь выгодно. Сферу услуг. Там своеобразный даже клубный городок. Я там был. Достаточно симпатично, но ночью сложнее снимать видео, чем днем. Поэтому вот так вот выглядят типичные горячанки, чтобы вы понимали. Короткие ноги, толстая жопа, большая грудь Реально большая. О, собаки. Ну вот. Ох. Клубом я эти смысла не вижу, мы пойдем к монастыракам. Ох. Пойдем. пойдем. Фрунзе в Евпатории, в Одессе тоже, наверняка, что-то похоже. Ну, короче, стандартная местная достопримечательность. Безделушки для туристов. Поснимаю. А нет, подождите, вот это что-то интересное, вот это что-то интересное. Стеклянное здание, имею в виду. Неужели это другой конец? музея, акрополя. Думаете, возможно? Я, честно говоря, не знаю. Этот дебил Разносчик пиццы едет по пешеходу. На изоне, неудивительно, они во всех странах одинаковые. Вот так. Это выглядит на практике. Что же это все-таки за здание? И, кстати, я не попал на агару. Агара в другой стороне? Или здесь? А, Жека рассказывал что-то про это здание. Я не помню. Честно говоря, я уже немножко заблудился на местности. Я не могу понять, с какой стороны находится агара. не выигрывает все Опять это здание. близо оно мне нравится, меня притягивает. Вообще красивый видон. Опять вот стану между кольев. Вот так. О. Как так и надо. Вот вам еще один яркий пример. Современный. Люди здесь отдыхают в ресторанах прямо на уличке. Честно говоря, я тоже не отказался сейчас не от пива, Что-то так выпить хочу целый день. Вот так я сейчас дойду до площади монастыря. Вообще, надо было бы пойти поближе к району раскопок. Вот сюда вот я сейчас нырну направо. Здесь-то все равно так и так снимать нечего. нравится, Бакаки. Ну, в чего Господи? Умная, красивая. Сванточки. здесь можно и посидеть при желании. красивый вид на Акрополь. Вот так вот. когда не успею в университет Кстати есть пока не хочется, я с утра слился а позавтракать Идем? Да, на университете сегодня можно будет попробовать, даст Бог, отскочить на шару Как я люблю это делать Так что, овчинка стоит выделки. На шару и хлорка творога кормят, и очень-то и плохо а, изнутри ходят какие-то люди. Значит, туда... О! Какой кадр? Значит, туда можно попасть. Какой кадр? Вот так. Что мы туда попадем? Не в этот раз так следующий. Ну-ка я гляну. Что у нас по времени?